Покажу теперь обстановку у меня. Что у меня тут? Так, вот это вход. Ну, вход такой не сильно высокий, как бы. Если сильно крупный человек, плоховато входить. Вот чего. Заходим в палатку. Пол у меня тут. Он там чего-то внутри что-то есть там такое это. Типа вот пенки вот этой, которая у меня вот застелена. Типа этой штуки, я так думаю, там. И Оксфорд. То есть, ну, не должен мокнуть, по идее. Так, стул у меня вот сидеть тут. Опа, сел. Что, есть вот эти подлунки, можно просверлить. Дальше что? Это вот ящик из-под печки. Он у меня будет как стол. На нем вот газовая горелка. Это, ну, кружечку поставлю. Вот. Дальше что? Мешок дров взял. Печка. Раскладушка. На ней пенка и вот такая меховая накидка из овчины. Ну и все, наверное. Тут возле печки повесил вот эти ткани, то она огнеупорная, не горючая, в общем, и под печкой. Вот так. Взял термометр, вот. Он будет показывать, вот на улице сейчас минус 8,1. В палатке плюс 0,5. Повесил на этой высоте и возле входа. Ну, потому что здесь вот это отверстие, больше некуда его повесить. Ну и зато будет, в принципе, реальную температуру показывать более-менее. Если он, допустим, будет в палатке показывать плюс 20, значит, вообще хорошо. Здесь, допустим, возле печки еще теплее будет. То есть, ну, вот так. В общем, будем ночевать сегодня. Поглядим, что из этого выйдет. Ну, а сейчас все я здесь сделал. Теперь будем ставить донки на налима. Так, ну в этом месте я первый раз, поэтому не знаю, сейчас вот просверлился одну лунку, вторую. Сейчас померяем глубину, как тут. И будем, взял удочки, посижу с удочкой, может что клевать будет. Вот. Ну вот сегодня такой выезд у меня. Да. Вообще классно. Да. Чайничек небольшой совсем. Но зато быстро вскипит. Так. Поставил донки 12 штук. И удочка одна вот стоит. Сейчас скипятим чайку, попьем. А дальше посмотрим, что может с удочкой посидим. Ну вот так лег я 1,75 м. Вот мои ноги лежат. В общем, вообще отлично. Вот у меня подушка тут. Оп. Лег, красота, вообще обалденно. Ну в палатке вон сколько, минус 3 градуса, а на улице минус 7. Закипает чайник у меня. Сейчас попьем чайку. Вообще классно. А там вон наша природа. Чайник закипает. Сейчас нальем чайку. Время час. В принципе, и обедать бы можно уже. Ладно, обедать буду чуть позже. Друзья, сижу в палатке, пью чай. Печку еще не топил. Сегодня у нас 3 февраля, суббота, и я поехал на рыбалку. Сегодня рыбалка в палатке, с палаткой. Донка я уже хочу проверить, вот как палатка себя поведет с этой печкой.
будет ли ночью тепло, хватит ли мне вот мешка дров. Ну, в общем, вот такая поездка. Ну вот, ночь проведу здесь и уже посмотрю, стоит ли ездить вообще с палаткой на рыбалку. Ну, хочу определиться по дровам, сколько нужно для печки. Ну и тепло. Так, это мой лежачок. Вот так. Тут я буду спать. О. Красота. Ну, ночь покажет, короче, как чего будет. А как? Чего тут? Романтика. Вот, приехал. Так, ну все. Зажег печку, пошла тяга. Ну, сейчас посмотрим, как у меня тут будет. О, ничего себе. Тут уже как-то тепленько даже стало. Это да. Так. Друзья, я только зажег ее, она уже кипяток. Невозможно дотронуться даже. Друзья, печка горит у меня, все. Вообще стало тепло. Вообще классно. Вроде этот датчик пока показывает сколько у нас. Ну, плюс 4 примерно, да, вот плюс 4. А вообще тут тепло так стало. Ну, датчик-то далеконько, вернее, от печки находится. А вот рядом с печкой вообще тепло тут, классно. И дров-то что я там положил, немножко совсем. Ладно, время уже 2 часа почти. Буду обедать. А на обед я, друзья, взял, во, соляночка. Самое то. Мои заготовочки с автоклава. Вот. Сейчас открываем нашу соляночку. Ух ты. Ой, вкуснятина. Сейчас разогреем ее и пообедаем. Так, долью водички. Сейчас полосну банку водичкой, как бы все это вылью, чтобы пожиже было. Ну, как супчик, чтобы... Да, вот такие заготовочки с автоклава. Вообще классно. Готовое блюдо, только разогрел и все. Ну, единственное, неудобно вот в этих банках таскать. Да. Были бы реторт-пакеты вообще. Ну, а банку надо как бы обратно будет. А печка хорошо жарит. Вон как. Сковородка спокойно нагревается. И дров-то что там я бросил чуть-чуть совсем. Вообще жарко стало. Хорошая печка. Посмотрим, сколько на градуснике. Градусник висит вот где. 11 градусов уже тепла. Друзья, соляночка разогревается.
Хорошая печка, на ней можно вот и разогреть. Да, сметанки опять я не взял. Ну ладно. Ну-ка попробуем. Ой, какая она вкусная. Да. Вот она постояла уже сколько? Так, сегодня 3 февраля у нас. Дел вот буду теперь записывать, когда делаю. Ну, месяца 2 это точно. Прошло, как я ее делал. То есть где-то я в ноябре, наверное, делал. Ноябрь, декабря, января. Ну да. Вообще вкусная. На улице ветерок поднялся. Ну что делать? Приехал уже, да. Ну вообще тепло. Сейчас открывал его, но уже 15 градусов. А дверь открывал. Ну, выход. На улице минус 4,8. Не знаю, мне кажется, врет чего-то. Потому что, может, тепло вот тут выходит. Не знаю. Ну что по печке? Могу сказать, печка отличная. Ну, еще ночь пройдет, посмотрим. 22. Как будет. Плюс 22. Вообще тепло стало, обалденно. Классно. Соляночка согрелась, сейчас буду кушать. Ну, вот она. Ой, красота вообще. Я не знаю. Вообще классно. Классно. Поставил чайничек. Убавил, там поддувало совсем чуть-чуть, чтобы чуть-чуть грело, но она вообще горячая. Кипяток. Классно. Здесь все, ну здесь горячая, а вот сама вот эта разделка, она холодная. То есть хорошая, в принципе, разделка, наверное. Не знаю. Так, здесь не нагревается, ну потолок такой. Ну тут самое теплое место наверху, естественно. Тепло идет. Друзья, 23 градуса. Я разделся. Он свитер повесил, рубашку. Сижу в одной футболке, потому что жарко стало. 23 градуса, конечно. Еще соляночка горячая, да. Друзья, пообедал, все. Лежу, отдыхаю. Ой, вообще классно. Тепло вообще. Тут от печки жар так идет. Я ее прикрыл, ну, на самый маленький. Друзья, проверяю донки. Вот первую проверил, ничего нету. Но ветер такой, конечно, дует. Такой неприятный ветер. Ну, что делать? Сегодня поехал я, чтобы проверить палатку с печкой по большей части. Друзья, время 7:30, пора ужинать. Погодка не очень. Ну как, мороза-то нету. -8 всего лишь. А вот ветер сильный. Да. Палатку шатает туда-сюда. Хорошо, что я ее закрепил. Ну, надеюсь, выдержит она эти испытания. Так, на ужин у меня гороховая каша. Оп, щелчок. Ой. Ну, мои заготовочки. Да, ветер сильный. Плохо, конечно, что такой ветер. Друзья, ну у меня ужин вот. Время к 8. Кашу согрел. А на улице сильный ветер. Я уже думал, может собраться, уехать. Но такой ветер. Собирать палатку, ну, сложновато. Плюс темно. Столько вещей, все это собрать, да. Ну, принял решение, буду ночевать. Надеюсь, выдержит палатка ветер. Так что так. Не думал, что такой
ветер был. Днем нормально было. К вечеру, ну может к ночи потише ветер станет. Надеюсь на это. Обычно в ночь ветер меньше становится. Хотя может быть и наоборот.